выходя тысячной толпой, фри Азов, что они показывают русакам? Что это больная тема для общества. И азовцы. Я знаю много азовцев. У меня в телефоне дохерища людей. И там с патронатной службы. Я знаю их. У меня всегда к ним один вопрос. Нахрена вы это делаете, если вы знаете, что это ничего не дает? Вы только подогреваете общество? Какими нарративами? Страна не забирает азовцев. Ну, русаки смотрят такие. Ну так нормальная тема. Тю, нахрена нам их отдавать, пусть они качают общество изнутри. Это очень выгодно, назовем это так, Кремлю. Если вы думаете, что вы распространяете, репостите, просите репоста, поддержи там, пропал подполковник такой-то или капитан такой-то, то, то на что-то это повлияет? Нет. Вы просто даете дополнительную информацию пи, -пи Потому что этот тип, к примеру, мог быть рядовым. Потому что он мобик, и капитана ему там нарисовали, короче, и никто, и попал он в плен без документа. Мы как бы его не пробивали, он бьется, ну, там, какой-то там инженер, менеджер. А тут его родные на весь интернет говорят, капитан такой-то, награды такие-то, наши, традиционный штаб, там, да, ГУ, своими каналами запрашивают, дайте нам рядового такого-то. Они говорят, не, чувак, рядового нету. Какой профит из этого экшена, я не вижу кроме как записать 10 роликов про то, что мы провели акцию. Я не против, пусть проводят. Но я знаю, что это делает хуже.